Добрый день, Богдан. Здравствуйте. Поздравляю с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка в Универ. Спасибо. Прокомментируйте, пожалуйста, ваш матч против команды Никонарос. Ну, начали мы игру довольно-таки неплохо. Хорошо играли в обороне, неплохо играли в атаке, создавали хорошие моменты. Забили первыми, но потом как-то мы таких два нелепых гола пропустили. Думали, что не сможем собраться, но все-таки приложили усилия и в итоге выиграли эту игру. Расскажите о последних минутах матча. Были ли опасения за результат? Нет. Повторюсь, мы после того, как первыми забили, пропустили два гола. И вот это были наши две самые грубейшие ошибки. А после этого, в принципе, мы очень надежно сыграли в обороне, ну и в атаке импровизировали и добились хорошего результата. И последние минуты, по-моему, даже моментов, у меня, кажется, не было, чтобы как-то зацепиться за результат. Скажите, когда последний раз вы забивали три гола в одном матче? Ну, на Кубке в Камнивер, наверное, последний раз я забивал три гола. Наверное, наверное, в первой лиге, по-моему, не забивал, когда мы играли. Забивал, наверное, еще когда играл года два назад во второй лиге за команду «Экипаж». В прошлом матче против четырех комнат Струинвиз забил только во втором тайме. Чего не хватило, чтобы одержать победу? С командой 4 комнаты мы, на удивление, очень плохо играли в атаке, вообще не знали, что нам делать, плохо двигались, вроде как бы в защите ничего играли. Хотя первую игру с четырьмя комнатами мы провели отлично. А в этой игре мы как-то вообще ну, наверное боялись больше потерять очки, чем добыть их, тем более что четыре комнаты были нашим конкурентом в борьбе за четверку, поэтому как ну, взяли очки, не дали набрать им очки, поэтому ну, в этот раз нам можно сказать даже чуть повезло, моментов у них было все-таки чуть больше. Уже известен вам соперник по полуфиналу? Нет, еще не известен. Вот в последнем туре, если Никарс проигрывает Вивакапу, а мы обыгрываем Виролу, тогда я так понимаю, мы попадаем на Жилстрой. Это был бы, конечно, более благоприятный вариант для нас, чем Вивакап. Потому что с Вивакапом будет очень тяжело. Надеюсь, что мы отложим их до финала. После нашей последней встречи с вступил всего лишь одной, один матч команде Вивакап. Можно ли говорить, что команда сейчас находится на подъеме? Да. Я думаю, что мы анализируем свои ошибки после первого круга. Анализируем игру соперников, их сильные качества прибавляем в командной игре, хорошо работаем на тренировках, тренер подсказывает нам наши ошибки и старается делать так, старается доносить до нас то, чтобы мы не повторяли эти ошибки. Ну и я считаю, что мы прибавляем в том плане, что мы цепляемся за результат, не ну, более там, пусть неважно будет, как мы играем хороший рисунок игры нет, но мы цепляемся за результат, когда вот это нужно, чего я считаю не хватало раньше Строинвесту. У нас какой-то характер появился, какой-то дух победителя. Стройнвесту осталось раз двумя последними командами. Строинвест может взять 6 очков? Ну, я думаю, что может. Ну, как известно, уже с Атуалю сыграли в ничью. Поэтому будем обыгрывать Веролу, брать тут три очка и пытаться занять третье место. Еще, конечно, надеемся на Viva что не обыграют ни карс.